Настоящий узбекский плов, ташкентский плов, праздничный плов, свадебный плов. Хотите, приготовим вместе? Чего только нет в этом плове. Козы, конская колбаса, курица, говядина, баранина. Конечно, хороший кусок курдюка, горох, барбарис, изюм, перепелиные яйца, морковь разноцветная, специи и даже масло и жир не одного сорта, а целых 3. Но самый главный, самый важный ингредиент ташкентского плова – это, конечно же, рис. Рис в ташкентский праздничный плов подходит не каждый. Рис должен быть очень красивым, рассыпчатым и вкусным. В Ташкенте очень часто используют местный сорт лазер. Но несколько дней назад на нашем канале в Ютубе был опубликован очередной эпизод из сериала «Плов. Кулинарные исследования». В этом эпизоде мы сравнивали различные сорта риса. Вот здесь есть подсказка. И в том числе мы сравнивали рис лазер и рис националь, золотистый, пропаренный. И оказалось, что этот рис дает фору очень многим знаменитым сортам. Мы сейчас с вами кратко посмотрим, какая между ними разница. Уже не помню, сколько раз я вам рассказывал о том, что рис обязательно надо замачивать. И замачивать надо в воде температурой выше 60 градусов. И замачивать надо непременно в соленой воде. Но сегодня я вам еще раз объясню, почему так необходимо делать. Несмотря на то, что мы с вами уже провели кулинарные исследования и убедились, что замачивать надо в воде именно температурой 62-64 градуса. Несмотря на очевидность выводов проведенных нами экспериментов, некоторые и там продолжали говорить, что нет, я бы сначала все-таки рис помыл, а потом его замачивал. Совершенно не учитывая тот факт, что рис именно в первые минуты соприкосновения с водой впитывает в себя воду очень быстро. И если он впитает в себя невкусную воду из-под крана, да еще и пресную, эту воду из риса ничем не вытравишь. В Ташкенте некоторые мастера солят рис при замачивании, некоторые не солят. Но очень многие добавляют при замачивании куркуму. Меня этот способ немного смущает. Я знаю, что куркума отлично растворяется в масле и очень плохо растворяется в воде. Тем не менее, способ этот широко распространен, и сегодня я хочу проверить, имеет ли такой способ право на существование. Рис откладываем в сторонку и начинаем готовить плов. Многие думают, что все рецепты плова сформировались там бог весь когда, тысячелетиями назад. Александр Македонский придумал. Нет, вот именно этот ташкентский праздничный плов, в том виде, в котором мы его знаем сейчас, был сформирован относительно недавно, в 50-е, 60-е годы. Знаете, как жили тогда люди? Жили еще бедно после войны, тяжело, но жизнь постепенно улучшалась. И вот это маленькое, даже незначительное улучшение жизни людьми воспринималось как праздник. И из-за хорошего настроения, от того, что люди любили и уважали друг друга, очень часто в махалях, то есть в городских кварталах, устраивались празднества, на которых плов готовили в складчину. Только складывались не деньгами, складывались продуктами. Кто что принесет. У одного есть немного бараньего жира. Давай бараний жир в казан. А у другого есть бутылочка масла. Давай свое масло в казан. У кого-то дома даже пачки чая не было, не говоря там уже про масло, про жир. Но если во дворе бегал ненужный петух или старая курочка, конечно, ловил такую птицу, тяп ей голову топором, ощипал и давай в общественный казан. Мы в память об этом добром, щедром человеке посолим курицу и обжарим ее первой. Курицу я отправляю в казан первой еще и потому, что для курицы нет нужды разогревать жир слишком сильно. Она хорошо пожарится при температуре 150, 160, 170 градусов максимум.
приподнимайте курицу, шевелите ее надо, следите, чтобы ее шкура не прилипла к дну казана. Это очень важно. Курицу я жарю и хочу оставить целиком. Ну, так будет очень красиво. Надеюсь. Мясо тоже будем жарить крупными кусками, как полагается для ташкентского плова. Но все-таки не настолько крупными, как вот этот кусок. Здесь больше килограмма. Я разрежу его на 3 равные части. А баранина, да, она уже имеет такие размеры, как нам надо. Вот такими кусками будет отлично. Наверное, вас мучает вопрос, почему же курдюк не разрезал на мелкие кусочки и не вытопил шкварки. Нет, ребята, в те годы люди к продуктам так расточительно не относились. Курдюк варили крупными кусками, потом разрезали ломтиками и украшали ими плов. Люди показывали: смотри, у нас даже курдюк в плове есть. Ну вот, пожалуй, что и хорошо. Была курочка простая, а стала золотая, золотистая от душистого масла. Пора опускать мясо. Мясо, как мы делали в одном из экспериментов, вот здесь ссылочка, мы жарим первым, потому что оно крупными кусками. Риса у нас кило 800, но мы уже знаем, что для этого риса необходимо готовить более насыщенный зирвак, и зирвака самого должно быть больше. Поэтому и мясо у нас сегодня здесь, ну, с этим мясом можно было бы приготовить плов из 3 килограмм риса, да еще и курица, да еще и козы. Поэтому мясо не румяним слишком сильно. Полежало пару минут на одном бочку, переворачиваем. Если бы я готовил плов из обычного риса, то на примерно 2 килограмма, ну тут у нас кило 800, я бы взял, наверное, грамм 300-350 лука. Здесь у нас 600 грамм лука. И так необходимо. Мы можем начинать его жарить прямо сейчас, пока мясо жарится на втором боку. Масла хватит и мясу, и луку. Понимаете, да, что жареным мясо будет только снаружи. Внутри оно будет практически ничем не отличаться от вареного, от печеного. Но посолить его надо именно сейчас, чтобы эти внутренние куски мяса хотя бы успели просолиться. 2 ложки соли, потому что мясо больше 2 килограмм. Для этого плова я не стал бы слишком сильно жарить лук, потому что слишком зажаренный лук окрасит зирвак, и мне не очень понятно, какого цвета тогда получится рис. Мне хотелось бы, чтобы он сохранил свой золотистый цвет, но вот курдюк я обжарю прямо сейчас. Курдюк тоже должен стать хотя бы снаружи золотистым, румяным и аппетитным. Кстати, обратите внимание, как разбух рис. Ведь вылили почти что целую кастрюлю горячей воды. И вот, воды уже совсем мало. Мы еще раз подтверждаем то, что видели своими глазами в эксперименте о рисе. Посмотрите, мало того, что у меня 2 вида моркови, и желтая, и красная. В Ташкенте тоже так поступают частенько. Она у меня еще и по-разному нарезана. Мы брали морковь, обрезали горбыли с 4 сторон. И вот эти горбыли нарезали тонко для первой обжарки. Обжарка, которая даст вкус зирваку. А ровные квадратные брусочки старались резать очень аккуратно, очень красиво и нарезали вот так. Вот эту морковь я собираюсь приготовить особым образом. Я собираюсь сохранить всю ее красоту
и донести до плова. Плов-то праздничный. Первый в казан отправляется желтая морковь, а второй красная. Морковь ужаривается. В чем это выражается? Ну, прежде всего, из моркови выделяется сок. И сейчас он выделяется вот сюда, в казан, вместе с мясным соком. Здесь достаточно много сейчас и влаги, и жира. И это, наверное, идеальные условия для того, чтобы опустить специи. Я собираюсь использовать зиру, обычную зиру, и немного черного перца на мясо, чтобы вкуснее было. Половину зиры оставим на потом. А черный перец, ну, наверное, целая столовая ложка. Знаете, вот курдюку, наверное, хватит жариться. Достаточно румяный, достаточно симпатичный. В моем рассказе о жирах и маслах для плова я упоминал зыгырьёх, масло, на котором готовили плов в старину. В основном он представляет собой смесь льняного и кунжутного масла. Поскольку температура в казане больше не поднимется выше 120-130 градусов, наливать такие масла сейчас в казан полностью безопасно с точки зрения нашего здоровья. И вот этих 4-5 ложек масла хватит для того, чтобы придать большому казану плова весьма специфический вкус. Поверх моркови я хочу уложить изюм. Этот изюм даст и кислинку плову, и даст сладость моркови. Кислинка в плове, вы знаете, для чего нам нужна, мы это уже исследовали, но я выкладываю ее вот сюда. Целый стакан, не жалея. Почти все продукты для зирвака в сборе. Наливаем примерно 2 литра воды. Я совершенно точно знаю, что раньше этот ингредиент добавляли что в плов, что в любое другое блюдо ради сытости. Ну, растительный, пусть растительный, но все-таки белок, который дает хорошую энергию организму. Но теперь мы добавляем его не ради калорий, не ради сытости, а потому что это очень вкусно. Нут националь. С вечера замочить, утром отварить, и сейчас он уже готов к тому, чтобы отправиться в плов. Хорош зирвак. Но я понимаю, что кто-то спросит, а где чеснок и где перец? И я тоже очень долго думал, а стоит ли класть в этот плов чеснок и перец? Ведь он, по сути дела, ну, такой сладкий, праздничный. Однако понимаю хорошо, что очень многие повара сейчас кладут и в ташкентский праздничный плов и перец, и чеснок. Но с перцем все понятно. Колумб его привез из Америки, и он очень быстро оказался в португальской колонии, в Макао. А оттуда стремительно добрался до Средней Азии. И теперь у узбеков на тюбетейке узор – это перчик нарисован. Так вот, а чеснок в плове оказался совсем недавно. Я помню, как лет 50 назад я пошел с отцом в одну компанию. Он взял меня с собой на плов. И там люди удивлялись, как это повар здорово придумал. Он приготовил в плове головку чеснока целиком. Чеснок разбирали, пробовали, поражались, как это вкусно. А теперь чеснок в плове – это классика. Вы знаете, насколько разнообразны бывают узбекские пловы. В ферганском плове все перемешивается. В самаркандском плове все готовится слоями. Ташкентский плов – это микс, это конгломерация всех региональных пловов Узбекистана. Вот на данном этапе ташкентский плов готовится точно так же, как самаркандский, слоями. И вот эта морковь желтая, красивая, будет готовиться в данном варианте на пару.
не соприкасаясь практически с зирваком. Яйца. Вы же понимаете, откуда в плове яйца? Иногда некоторые семьи, если у них не было мяса вовсе, готовили плов только с яйцами. И это считалось тоже очень вкусно, потому что было сытно. Куриные яйца отправляли жарить вместе с морковью. Разумеется, предварительно отваренные, очищенные от скорлупы. И их белок румянился, приобретал такой золотисто-красный цвет. Перепелиные яйца такого испытания не выдержат, поэтому я отправляю их готовиться вместе с желтой морковью. Ну, где яйца, там и курица. Пора ей возвращаться в казан. Пусть лежит сверху моркови и парится. И кускам курдюка хватит прохлаждаться, пусть готовятся, пусть становятся такими нежными, дрожащими. Разложим их вот здесь, где свободное место есть, близко к стеночкам. Здесь будет жарко, и накрываем казан крышкой. Я обещал вам показать новый, очень хороший способ подготовки моркови для плова. Я заимствовал этот способ у афганцев. Дело в том, что в Афганистане тоже готовят плов с морковью, кабули пилав, и очень многие повара применяют так называемое кондирование моркови. Все, впрочем, начинается с воды. В 4 ложки воды добавляем 4 ложки сахара. К сахару добавляем пару ложек топленого масла. Сюда же пол столовой ложки зиры. Вода закипела, масло растопилось, всыпаем морковь. Перемешиваем морковь и накрываем крышкой. Ну а теперь давайте посмотрим, как там наш рис. Кажется, он прекратил впитывать воду. Он впитал сколько ему положено. Но хочу обратить ваше внимание. Хорошо, что взял стеклянную миску. Видите, где куркума? Вот она, вот она. На дне миски осталась оранжевая куркума. В воде она полностью не растворилась, хотя часть ее краски, несомненно, перешло в воду и сейчас пропитала рис. Рис получился прекрасного, золотистого, праздничного цвета. Пойти промыть, что ли? Вы понимаете, что здесь происходит? Я налил воду для того, чтобы морковь ни разу нигде не подгорела, чтобы она осталась такой, какая есть. И сахар растворился в воде. Сейчас и вода, и морковный сок должны выпариться. И сахар должен осесть на моркови. А помимо сахара там зира. Так вот, зира окажется на моркови под слоем сахарной карамели. И масло окажется ароматизированным и самой морковью, и зирой, и даже немного сахаром. Пусть морковь стоит и дожидается готовности плова. А между тем в плов пора рис закладывать. Морковь готова наполовину, она доготовится под слоем риса. А вот курицу я уже уберу, тем более, что это бройлерная курочка. Готовится она очень быстро. Ташкентские мастера делают еще кое-что, с чем я не согласен. Не согласен теоретически. Они добавляют зиру прямо в рис. Я хорошо понимаю, что зире место там, где она соприкасается и с маслом, и с водой. В начале обжарки. Давайте попробуем поступить так, как делают ташкентцы. Добавляем немного зиры прямо в рис.
я хочу обратить ваше внимание, что я не спешу добавлять воду. Я жду, когда рис осядет. И посмотрите, мы еще не добавили воду, а она уже вот, она выступает сама по себе. Рис находит свое место среди моркови, среди мяса, среди всех замечательных продуктов, которые находятся там, в нижних слоях. И вот только теперь, когда я понимаю, сколько здесь есть воды, ведь до этого мы не понимали, каково здесь соотношение воды и риса в этом плове, я наливаю кипяток, да и рис уже прогрелся. Рис прогрелся и готов встретиться с водой, для того, чтобы начать разбухать еще раз очень стремительно. Я знаю этот рис, что он впитывает в себя воды несколько больше, чем обычно, но тем не менее не наливаю всю воду сразу. Налить, долить всегда можно будет, сложнее будет убрать. Но вот рис посолить еще раз надо обязательно. Мы готовим всего-то из 2 килограмм риса. А в Ташкенте на свадьбах, либо в больших точках общепита готовят из 100, из 200 килограмм риса одновременно. Вот это, я вам скажу, сложная задача. В этом случае в рис воду льют очень осторожно. Рис готовится больше на пару, нежели в воде. Посмотрите, вот здесь на краю у меня рис уже почти что сварился. Вот он какой. Вы видите какой? А вот здесь то, что лежит поверх яиц, или вот поверх этого перца, да он еще практически сырой. Именно поэтому необходимо рис иногда перелопачивать. Ну, где-то попадутся и яйца. Ничего страшного. Вот этот готовый с краев собираем к центру. То, что из центра, пускай переходит поближе к краям. И снова разравниваем. Вы обратили внимание, что у меня кипит прилично, но не слишком бурлит? Потому что сегодня плов у нас слоеный. То, что внизу, мы не мешали уже минут 40. Если мы сейчас дадим слишком сильный нагрев снизу казана, для того, чтобы у нас на поверхности кипело, внизу просто-напросто пригорит. Аккуратно, спокойно. Этот рис достаточно надежен. Из него очень трудно сделать кашу. Теперь можно применить вот тот старый метод, о котором многие говорят, рассказывают. Собрать рис горкой. Для чего? Чтобы он уже меньше впитывал воды, и чтобы вода испарялась вот здесь, от горячих стенок. Я прибавляю тепло на стенки, чтобы вода здесь поскорее закипела и испарилась. Очень сложное уравнение. Сколько воды испарится, сколько воды впитается в рис. Но самое главное, что впитывание воды в рис должно происходить строго определенное время. И самое важное, чтобы рис к этому моменту получился ровно такой, как надо. Готов полностью и не впитал ни капли лишней. Повлиять на ход дела мы можем только температурой под казаном, только правильной регулировкой огня. Знаете, вот сейчас вода здесь на поверхности кипит, но вполне может быть, что вот там внизу ее уже практически нет. Вытолкал пар в воду наверх. Посмотрите, что я делаю. Я беру шумовку и даю спуститься в воде вниз. Но все это работает с небольшими казанами. А когда готовишь хотя бы даже на 20 килограмм риса, все происходит совсем по-другому. Тем не менее, вот кучка-то у нас уже собралась. Я беру ложку, вернее ручку ложки, и проделываю отверстие для того, чтобы вода скорее испарялась. У меня нет никаких опасений насчет этого риса. Рис еще пока что отлично держится, все хорошо, но тем не менее я показываю вам типовые методы для приготовления риса и для регулировки количества влаги внутри плова вот на этом ответственном этапе. Я понимаю, что с пловом и рисом сейчас все очень хорошо, все в порядке.
я готовлю рис к тому, чтобы накрыть плов. А куда девать курицу и куда девать вот эту морковь сладкую? Я не хочу смешивать ее с остальным пловом. Я уложил курицу и морковь вот на этот поднос. Нет подноса, можно взять кусок фольги, положить курицу или то, что вы не хотите смешивать с остальным рисом, на фольгу. Фольгу на плов. И все, накрываем крышкой. Вассалам. Пусть готовится. Пойдемте займемся барбарисом. Вы догадываетесь, как мы будем готовить барбарис? Точно так же, как морковь, только без зиры. А зачем зира барбарису? Барбарис – вещь самодостаточная. Немного воды, немного сахара. Ну вот сколько здесь топленого масла. Можно, в принципе, взять и сливочного. В этом случае воды надо поменьше класть, потому что в сливочном масле влага присутствует от 20 до 30%. Ну и барбарис. Я не знаю, вам видно или нет, но вот барбарис принимает ту форму, в которой он был, когда его с кустика собрали. Надулся буквально. Как будто бы свежие ягодки. И цвет таким ярким становится. Но все, можно выключать и подождать, когда будет готов плов. Еще раз его немного подогреть и украсить им готовый плов. В Ташкенте сейчас каждый день праздник. Там, если куда пойдешь плов кушать, непременно козы положат в плов. На фотографиях в социальных сетях вижу, какой-то ташкентский парень, повар, показывает, вот, мол, хороший плов, смотрите, какая подача оригинальная. Значит, что он сделал? Ну, если такие кольца металлические для оформления салатов в ресторанах. Он выложил по периметру этого кольца ломтики козы, а внутрь положил плов. Знаете, изначально, конечно, козы к плову подавали для того, чтобы подчеркнуть его праздничность. И мы сегодня так и поступим. Однако современный праздничный стол козы не удивишь. Она там стоит. Какие-то другие мясные закуски, языки отварные, козы, яхни, рулеты всевозможные, пастумба. Я нарезаю козы очень тоненько, ну, просто отдавая дань традициям. Потому что на самом деле в этом плове есть что покушать. Кажется, плов уже вот-вот будет готов. И я хотел бы передать на кухню курицу для разделки. Морковку вот сюда. К морковке все остальные запасные части плова. Курдючок, перчик. Вы посмотрите, посмотрите еще раз, я говорю, посмотрите, сколько получилось плова. Невероятное количество. 30-литровый казан, 2 пачки риса. Вот, наконец, и мясо. Добрались. Раскладываем сначала говядину. Предлагаю говядину закрыть еще одним слоем риса. Нарезаем баранину. Курдюк. Нежный, дрожащий курдюк нарезаем тоненькими ломтиками.
На самый верх пловной горки обязательно чесночок. В окружении как минимум 2 остреньких перчиков. А по кругу яйца, перепелиные яйца. Так много всего, что просто даже не знаешь, куда что уложить. Давайте козы по периметру разложим. Крылышки, ножки, ну и, наконец, наша сегодняшняя гордость – это красная кондированная морковь. Вы не представляете себе, какой аромат идет именно от этой моркови. Очень вкусно. Ох ты ж посмотри, я чуть не забыл барбарис. Мои дорогие друзья, зрители, подписчики, чтобы больше никогда не пропускать вот такие рецепты, обязательно нажмите на колокольчик под названием моего канала. Если вы хотите, чтобы этим рецептом насладились и другие зрители, ну, нажмите лайк, либо поделитесь сами, с друзьями. Кстати, друзья ведь вам понадобятся много друзей, если вы захотите приготовить такой же плов. Ведь этот плов в одиночку и не готовят, и не едят. Тогда вам Бог много хороших друзей, родных, а самое главное, много хороших поводов, счастливых праздников. Приятного аппетита! Будьте счастливы и радостны!